Не убойтесь прийти, Сказую же вам: ку, убойтеся, убойтесь, що власть убиений, во врещи в, в дебрь огня, не пья птиц, ценится пеня земьма, и ни едино от них нести стезабвена пред Богом, но и власти главы ваши все суденный суть. Не убойтесь, убо, Бог, носих птиц уншие вы, глаголью живам, всякий жащий исповесть мне при человеке, и Сын человеческий исповесь пред Ангелы Божьими, и живу не оставится Бо преосвященных. оставится нашего спасения жить и нужное прошение И дарует стране нашей благость, власть и правление мирные И паки припадающие молим ты святые победоносче Укрепи данные Тебе благодать христиан православный Разруши силы восстающих врагов, да постыдятся и по и дерзать всегда сокрушиться и да, да увидеть, как, как мы, имеем божественную помощь и всем скорби обстояния. Матери, силою честного животворящего креста, предстательстве честных небесных, сил бесплотных, святых славних, и планик, добропобедно, паведный Ботец Веки Маяны, Святого Великомученика Георгия, Победоносца и Всех Святых, помилует и спасет нас, как област и человеку любят. Преосвященство, Преосвященство, дорогие отцы, наместник Синофонта монастыря Святой Горы Афон, разрешите всех сердечно сегодня поздравить действительно с великим и радостным праздником, который совершается нашей Богом благословенной земле в Украине и Святой Лавре. Сегодня историческое событие для верующих христиан, для нашей страны и нашей церкви которая немощная врачует и усподевающая восполняет, дает возможность человеку правильно понять все те события, которые совершаются в нашей земной жизни. И он пускай укрепит каждую человеческую душу, чтобы мы без боязни могли исповедовать имя Христа, как сегодня было сказано в Евангелии перед народами, перед самим собой, не убоясь, ибо это временная жизнь она ничего не значит по сравнению с вечностью. Я сегодня благодарю, дорогой отец Алексей, за то, что вы дали согласие, дали возможность нам прикоснуться с историей нашей Церкви, Всемирной Церкви, Церкви Святой, Богоуставленной, которую Господь укрепил своей причистой кровью. И пускай Господь укрепляет ваши силы, он просил поблагодарить вас за любовь и гостеприимство. И пускай Господь и упредь дает вам доброе здравие и вечное спасение. Всех вас, дорогие братья и сестры, с праздником.